Всем привет! Мы с вами давненько не виделись. Все потому, что я трудилась над буклетом с новогодней подборкой схем для вышивки крестиком. О нем я и хочу вам сегодня рассказать. Для начала отмечу, что мне хотелось создать что-то большее, чем просто перечень рисунков, которые подходят под новогоднюю тематику. В моих представлениях это выглядело как мини-журнал с красивым оформлением, интересными статьями и советами. Итогом моей работы стали 6 схем. Вы можете их видеть сейчас на своем экране. Первые два сюжета, о которых я хотела бы рассказать, это сэмплер с елкой и с новогодним шаром. Эти сэмплеры состоят из элементов, которые напрямую относятся к новогодним праздникам. Я уже вышила один из сэмплеров, такая елочка у меня получилась. Yeah, you're tired of your stupid rules anyway. I think it's time to pack some boxes. We'll load them up into my car. We'll leave your mattress by the road and drive away. Почти с каждым из элементов этой елочки у меня была связана какая-то история, но, по крайней мере, мне было что вспомнить. Так как я шла сверху, первое, что мне попалось на пути знакомого, это камин. Согласитесь, что в российской квартире редко можно встретить камин. Но разве это помеха для тех, кто хочет его иметь? Мы, например, с моим молодым человеком, которого зовут Ян, вдохновившись новогодними и рождественскими фильмами по типу «Один дома», решили сделать его из подручных материалов. Я до сих пор помню, как Ян с серьезным видом обклеивал каждый картонный кирпичик в бумагу, а потом мы ее красили той краской, которую я пыталась разводить, пыталась найти тот идеальный кирпичный цвет, но все равно у нас все кирпичики получились разными. Мы наклеили их в хаотичном порядке, и результат нас очень порадовал. Камин уже 2 года стоит у нас в квартире и радует нас безмерно. We'll leave your mattress by the road and drive away to my place. Спускаясь ниже по вышивке, я наткнулась на снеговика. И тут мне вспомнилась история. А мы ведь лепили с Яном снеговиков, и даже не одного. Так как зимой темнеет очень рано, это было уже практически в сумерках после работы. Мы пошли лепить снеговиков, не знаю зачем, почему нам вообще пришло это в голову, но я слепила снеговика по имени Я, а снеговика Я назвали М. И у нас получился такой союз снеговиков Я и Демс. Я и Демс стояли в парке Пушкина до тех пор, пока не растаяли. Не уходя далеко от снеговика, я спустилась к вышивке коньков. Мы с Яном оба не умеем кататься на коньках, но это не мешает нам ходить на каток. Помню, в прошлом году, когда мы были на стадионе, мы только надели коньки и выползли на лед, как заиграла наша любимая песня. Мы были так счастливы и рады, что начали подпевать. И пытаться как-то двигаться, в итоге мы все испадались и пришли домой все побитые, но очень довольные. Ну, конечно же, самым главным символом Нового года является новогодняя елка, не так ли? На мой взгляд, в декабре 2014 года в Нижнем на площади Минина и Пожарского была самая красивая елка за всю историю Нижнего. Она была такая потрясающая, такая красивая, что, мне кажется, большинство жителей города с ней сфотографировалось, и я не успевала лайкать эти фотографии в Инстаграме. Ну и мы, конечно, не остались в стороне. Уверена, что ваша жизнь тоже полна историй, которые так или иначе связаны с Дедом Морозом,
с елочными игрушками, с валенками, со снеговиками, коньками или другими элементами, которые входят не только в этот сэмплер, но и вообще относятся к новогодним праздникам. Вспомните их, дополните сэмплер вашими воспоминаниями, раскрасьте ваши любимые цвета или разберите на элементы для вышивки на открытке или на магните, или оставьте все как есть и просто наслаждайтесь вышивкой. В любом случае, если вас заинтересовали эти два сюжета, вся информация о том, где их найти, как их приобрести, находится внизу под видео в инфобоксе. Я буду очень счастлива, если вышивка этого сэмплера принесет вам истинное удовольствие. И чтобы не затягивать это видео, об остальных сюжетах я расскажу вам в следующих сериях. Подписывайтесь на канал, чтобы их не пропустить. Ставьте лайк, чтобы я знала, что вам нравится это видео. Приятных вам крестиков. Пока!